Здравствуйте, мои дорогие друзья, мои дорогие любимые подписчики и гости канала, те, кто, быть может, совершенно случайно оказались на канале Таро Немо, открыли это видео. И у нас сегодня Таро-расклад «Что вас ждет в ближайшие 10 дней?». Вот давайте узнаем, что же прояснится совсем скоро в вашей жизни. Может быть, и это какие-то внешние события, которые так или иначе будут воздействовать на вас тоже. И какие события на пороге ждут вас дальше. То есть, что уже готово войти в вашу жизнь, что последует, и, может быть, как изменится ваша жизнь. Вот давайте с вами узнаем. И вначале традиционно мы сделаем сигнификацию, чтобы понять, кто пришел на наш расклад, кому сегодня карты готовы приоткрыть завесу тайн, может быть и так. Будем, конечно, реалистами, мои дорогие, рассмотрим выпавшие значения карт с позиции позитивной психологии, ну и, конечно, здравого смысла. Но все же нам нужно от чего-то оттолкнуться. Жизнь не бывает полностью предсказуемой, и то, что происходит вокруг, ну, я думаю, подтверждает мои слова. Мы можем многое тут просчитать, можем построить планы, а жизнь поправляет. И наш расклад, он одинаково подойдет как и для моих любимых девочек, так и для мужчин тоже. Просто, мои дорогие мужчины, коли я заблыталась у словах, троху будьте милосердны или снисходительны, ну, переложите именно вот как, если бы это звучало для вас. Итак, кто же вы? Кто сегодня пришел на наш расклад и с кем готовы говорить карты? Я поменяла колоду. Вот давайте посмотрим на этой колоде, что о вас расскажут карты. Что у вас в вашей жизни прямо сейчас? Вот она сама по себе, почему я на ней не делаю редко расклады, потому что такая темноватая. Но она несет такой глубокий смысл. Это наши где-то переживания. Ну вот именно поэтому я, наверное, взяла эту колоду, потому что время такое непростое для многих из нас. И вот эта карта такая, знаете, мелкая заноза, которая сидит глубоко в нашей душе. Пятерка кубков. Вы часто слышите, я говорю, над разбитой чашкой не рыдают, а выбрасывают осколки и моют пол. Ну, вообще, это не я сказала, это сказала Клаудио Пенейро. Великолепные слова. Правда, в нашей жизни есть то, что давным-давно пора отпустить. Вот вас как будто сейчас держит, ну так условно, как в заперти вашу душу, ну, может быть, ваше вдохновение. Или вот именно ваши желания, ваши мечты держат вот какие-то прежние мысли, прежние воспоминания. Главное, ситуация уже закончилась. Тут уже не о чем сожалеть. Ну ладно, что еще о вас скажут карты? Ну, видимо, сегодня решили собрать все эти карты, ну, по крайней мере, это только начало. Значит, кому-то, кто сегодня пришел на расклад, вот такой откровенный разговор с самим собой. Значит, вот послушайте, что вам скажут карты. Давайте попробуем немножко на 10 дней посмотреть, да, чуть дальше. Ну и что будет за гранью этих 10 дней? Вот, ну, видимо, есть какая-то у вас точка еще пока боли, разочарования. По крайней мере, пока она вас не оставила. Если мы говорим об астрологии, все же пару слов могу сказать, то, ну, видимо, вот это прошлое, оно может где-то давлеять над вами в течение марта. Но я ближе к концу марта, если вы именно раскрыли наше видео, вот теперь, когда оно только что вышло. Ну, а для тех, кто открыл позже, значит, у вас какой-то свой период просто. Поэтому продолжаем смотреть. Но если мы говорим о 2026 годе, то это может быть, как я уже сказала, значит, месяц март, какой-то поворотный. Дальше это может быть конец апреля, потом конец июля, мои дорогие, и, возможно, еще октябрь-ноябрь. Ну, вообще, это год у нас огненной лошади, поэтому тут, ну, так пристегнуться покрепче явно стоит. Но, видимо, есть, значит, для нашего видео, раз вы его открыли, те люди, которым именно нужно какую-то внутреннюю боль, нужно в себе проработать. Четверка мечей, это часто говорит о том, что вам наступило время отдыха и привести мысли в порядок. У кого-то буквально жилье в порядок. И эта карта неспешная. И вот согласитесь, мы говорим, да, выбрось из головы, да, вот когда мы что-то переживаем.
Или нам дают такой совет скорее. А мы думаем, ну хорошо сказать. Такие советы каждый из нас тоже умеет давать, верно? А вот запретить себе думать, запретить себе заново переживать, это вот вообще как? И вы знаете, тут ведь работает это все, знаете, как эмоциональное выгорание где-то. Обе карты, они тоже могут об этом говорить, свидетельствовать. Эмоциональное выгорание, оно у нас возникает по разным ситуациям. У кого-то в личной жизни. Это очень часто бывает в работе. Это когда мы словно превращаемся в роботов. Мы постоянно преодолеваем самих себя, потому что так правильно. Или, может быть, так принято. Или потому что я должен. Да? Ну, и там много позиций. Мы возьмем самые вот такие три, пожалуй, основные. И, скорее всего, кто пришел на расклад? Очень ответственные люди. Очень ответственные, переживательные. Вот это, знаете, мистика, но на самом деле меньше всего страдает вот такими внутренними какими-то состояниями со знаком минус. Именно люди, которые легче относятся к каким-то событиям вокруг или даже к тому, когда у них что-то не получилось. Может быть, даже какой-то вопрос до перфекционизма не довели, да, или не выразили где-то свой профессионализм по максимуму. Вот те, кто именно смотрит на жизнь более с такой легкой позиции. Ну, не получилось, и ладно. Но вот у того реже бывает эмоциональное выгорание. А именно у людей ответственных, у людей сопереживающих, которые через себя пропускают чужую боль. Или как, ну, примеряют на себя. Когда ему даже что-то, вот вам, например, вот явно сегодня пришел тот человек, когда я почему подробно останавливаюсь? Я все-таки хочу, чтобы вы себя поняли именно так, как должно. Потому что вы очень сильный человек. Но вы слишком долго были сильным. И вот эта апатия или эмоциональное выгорание, оно происходит не потому, что вы слабы, а вы именно слишком долго были сильным. И поэтому заставить мы себя не можем. Выбросить просто так из головы тоже. Нам нужно отдохнуть. Для кого-то буквально, может быть, изменить, ну, хотя бы несколько, насколько это возможно. Почему вот я говорю по четверке мечей, иногда приводим дома или наш дом, жилье, какое есть. Неважно там, какие у нас материальные возможности. Исходя из того, что есть, мы в первую очередь выбрасываем что-то старое или какой-то скопившийся мусор. Может быть, у кого-то руки даже не доходят от усталости навести порядок, но одновременно мы еще и мысли, понимаете, приводим в порядок. Но вот вещи, они все-таки над нами как будто давлеют или имеют значение. Почему? Они нам, мы сами того не замечая, они нам напоминают снова и снова о какой-то прежней ситуации. Поэтому вам как будто нужно в спокойном ритме быть добрее к самим себе. Себя сейчас не загонять вторично в угол. Ну, давайте пойдем с вами дальше. Но вот именно порядок, какая-то новая организация уже пытается войти в вашу жизнь. Так что же у вас прямо сейчас? А вот так вот. Вот у нас король Пентаклей, мои дорогие. И по королю Пентаклей это, конечно, человек-консерватор. Это вы хотите, стремитесь к тому, чтобы, может быть, из-за этого где-то и усталость, потому что вы стремитесь уравновесить вот сразу все, чтобы сразу всем, возможно, было хорошо именно в нашей реальной материальной жизни. Кто-то столкнулся конкретно с материальными проблемами. И в принципе, это ведь человек тот, который прочно стоит на земле. Но, может быть, какие-то эмоции вам не дают выровнять ситуацию, опять же об этом будут говорить, а может быть, даже финансовую ситуацию вам не дают выровнять. Тоже те эмоции, которые, как гнет где-то, над вами давлеют и мешают вам, ну вот знаете, как подняться над этой самой суетой. Сложновато королю Пентаклей, хоть это и надежные люди, ух ты, а у нас карта императрицы. А вот императрица, возможно, может все, мои дорогие, потому что эта карта такая многогранная. Это та, которая подвластна из ничего сделать благополучие, уют, комфорт, договориться со всеми. Может быть, где-то, мои дорогие девочки, для вас это будет означать, давайте теперь осмотрим несколько иначе 4 карты.
Мои дорогие девочки, для вас это будет означать, может быть, отношения с каким-то человеком. И вроде бы и человек надежный, может быть, и отношения были. У кого-то это даже касается семьи, вопросы пары, вопросы, может быть, даже с вашими детьми. Возможно, это вам приходилось быть, но вот где-то больше в мужских энергиях. Хотя для кого-то из вас это может быть важный мужчина в вашей жизни. И нам все-таки тут немножко по статусу, ну, разные люди, правда? Все же король, да, это король, но императрица, она выше, ну, это правда. Поэтому тут явно женщина будет, девочка, да, ну, мы все девочки, неважно какой возраст, она будет как бы ресурс. Не мужчины, мои дорогие, без обид. Так вот, для мужчин тут может быть такая конфигурация, когда вы признаете уже, что и да, эта женщина важна в моей жизни. Может быть, вы пытались, вас что-то не устраивало, где-то вы ее не понимали, вот эту женщину, или она для вас была вообще как что-то непознанное. Может быть, вам даже многие черты характера, ну, как и непонятны, так и были неприемлемы. Вот я это допускаю, потому что все же два разных человека. Хотя ведь, в принципе, люди в одних энергиях. Это земная энергия, мои дорогие. Это реальная, потому что императрица– это всегда реальность. И даже для кого-то это могла быть такая ситуация, когда, к примеру, у женщины есть дети, у нее есть обязанности. А это все я для мужчин говорю. А вы не приемлете, может быть, это не ваши дети. Ну вот так вот, если откровенно. Может быть, вы не готовы. Вы готовы, но на каких-то своих условиях. Но в то же время, может быть, вы и пытались вот где-то себя от этих отношений как изолировать самыми разными путями. Но в конечном итоге вы понимаете, что нет, все-таки эта женщина играет определенную роль в моей жизни. Это не просто какой-то мимолетный сюжет или какое-то временное увлечение. Это действительно достойная женщина. И даже и если где-то внутренняя душа не соглашается, как это вот вообще, король Пентаклей это тот, который совершенно не собирается ни под кого прогибаться, это точно. Но тут и прогибаться-то не нужно. Тут просто нужно принимать вещи целостными, а людей такими, какие они есть. А мои дорогие девочки, тут у вас тоже где-то такая, ну, может быть, разочарование могло остаться, но больше я вижу вот 4 карты. Люди не поняли друг друга. Поэтому мы можем смело сказать, что для кого-то из вас у меня мало раскладов на личную жизнь, но вполне вероятно, этот расклад будет посвящен именно вопросам пары личной жизни. Но для императрицы это не только про любовь отнюдь, потому что ей свойственно вдохновение. Она собирается реализовать собственные планы. И, может быть, для короля Пентакли было бы более как бы, ну так, понадежнее, да и поспокойнее, прямо скажем, если бы грандиозных замыслов не было у любимой женщины. Но нет, тут без этого императрица просто невозможно. Это еще и мера ответственности. Ну вот давайте, так что же сейчас происходит? Прямо сейчас. Мои дорогие, у вас здесь карта колесница, аркан. Перемены в вашей жизни. Вы стоите на пороге перемен. На пороге пара, может быть, стоит перемен, когда вы понимаете, наши отношения трансформируются. И нам не говорят, что заканчивается, хотя эмоций очень много. И если мы переложим, кстати, на работу, потому что, ну, может быть и по работе, потому как король Пентаклей это может быть руководитель, ведь это еще именно руководители проходят, ответственные лица. Это те работники, которые, ну, даже если мы говорим начальник, да, это очень хорошие начальники, потому что они дело доводят до конца. Но вот где-то, знаете, как столкновение интересов, оно все-таки произошло. Поэтому тут продолжение следует, мои дорогие. Вот это точно. Вы именно, может быть, ваши отношения, пусть это с вашим работодателем, тут будет что-то продолжено. И, ну, по крайней мере, на какой-то короткий период. Потому что именно сейчас, знаете, как время X наступило, что-то переосмыслить, что-то видоизменить. Но опять же можем сказать о личной жизни, потому что десятка кубков– это семья, но вообще это взаимопонимание, единодушное согласие, безусловно. Ведь в одних энергиях, вот в реальных, я об этом говорила. Поэтому неважно, мои дорогие, для чего
или для кого это, да, или какая ситуация сама по себе по работе или по личной жизни. Тут как будто пространство, ваша судьба стремится к тому, вот что-либо изменить. Как и изменить, может быть, взаимопонимание. Для того, чтобы вот как мир, покой, гармония, достаток был и в этих отношениях, чтобы сложилось какое-то более продуктивное партнерство, наверное, так. Но вот для кого подходит не совсем простая сигнификация, если это где-то откликнулось в вашей душе, интересно, ничего подобного я поначалу не представляла, карты всегда живут своей жизнью. Но вот если для вас это подходит, то я складываю эти карты, и мы с вами разложим на 3 позиции карты. И они будут нам рассказывать, что произойдет в ближайшие 10 дней, что ожидается, к чему приготовиться. Вторая позиция нам расскажет, что прояснится, что происходит с вами дальше. Ну и что же скоро вот изменится? Тут явно нам уже сказали, что будет меняться. Или, может быть, даже резко что-то изменится. В целом, как меняется ваша жизнь. А может быть, это и взаимоотношения. Но давайте будем узнавать. Достаем традиционно по 6 карт, потому что всегда 6 по нумерологии – это вершина действий, это вершина смысла, или это уже какой-то итог, по сути, это победа, мои дорогие. Так вот, что же там произойдет, что случится в ближайшие 10 дней, совсем скоро. То есть, ну, как будут развиваться, да, события вот со дня на день. Ну и чуть-чуть продолжим. Все то, что происходит, что прояснится от этого. Может быть, новости какие-то к вам придут на ваш порог. Возможно, прояснены будут именно по части взаимоотношений. Важные разговоры какие-то вы проведете, контакты. Так вот, что же там будет происходить дальше? Что происходит дальше? Давайте перемешаю. И как изменится ваша жизнь? Или что изменится, может быть? Что скоро изменится? Не загадываем большой срок. Что, может быть, и изменит вас, мои дорогие? Может быть, произойдет какое-то событие, которое, ну, и вас заставит пересмотреть собственные взгляды. Может быть, и внешние тоже какие-то обстоятельства, которые иногда так в нашей жизни бывают. Именно через обстоятельства чаще всего именно так и происходит. Обстоятельства начинают на нас, ну, как оказывать влияние, заставляя нас самих меняться. Итак, Паш Пентаклей, какая-то новость спешит на ваш порог, что произойдет в ближайшие 10 дней. Приготовьтесь, что вы услышите какую-то новость. Посмотрите, нулевой аркан. Это будет связано для вас. Тут, правда, что-то неожиданно. Это может быть связано, кстати, у кого-то. Все-таки нам императрица выпадала. Вопросы детей. Вопросы, может быть, не только детей, да, у кого-то внуки, у кого-то, может быть, племянники, да, или, ну, есть вот те, о которых вы заботитесь. Вот эти новости могут прийти даже от подрастающего поколения, скажем так, или от человека, который моложе вас. Но все же у нас рабочий момент, мы его не упускаем. Ну, так вот, по этой карте могут быть новости, которые касаются денег, которые вас заставят, кстати, с нулевым арканом, как будто меняться. Вот правда, вам придется буквально что-то корректировать, менять свои планы, будьте к этому готовы. Вот ближайшие 10 дней, значит, будет какая-то коррекция, может быть, и сама по себе новость. Она такая, ну, не грандиозная, пусть это мелкая, но, значит, где-то искусство мелких шагов. Но оно даже наиболее предпочтительно. Ведь нулевой аркан, он всегда говорит о том, что мы, ну, знаете, как новая жизненная эпоха, жизнь с чистого листа. Уже по какой-то дорожке прежней мы не можем идти, смысла нет. А вот еще как там оно будет дальше, мы не знаем. Поэтому тут будет очень важно как будто не оступиться, понимаете? Всегда, когда нулевой аркан, он нам дает силу, энергию. И очень, я должна сказать, символично, потому что мы уже ожидаем, кстати, как элемент новизны, новолуние в рыбах 19 марта и 20 марта у нас солнце в Овне, мои дорогие. Вот это как раз приток жизненной силы, активности, поэтому я почему я резко говорила, что тут у вас, мои дорогие, где-то в конце марта, правда, поворот неожиданных событий. И начинается это с какой-то либо новости, либо известия. Вы можете засобираться, что вас ждет, в какую-то поездку. Причем так,
неожиданно, внезапно. Или придет новость, а вам, может быть, недалекую даже, да, перемещение в какую-то контору, инстанцию. Ну, вот у каждого тут по-своему. А кому-то переписать, переделать документ. Почему говорю пере? У нас еще продолжается тот период, когда мы, ну, можем где-то заниматься даже важными бумагами, но именно в плане пересмотра, переписывания. У кого-то это будет касаться трудового договора. Хотя все-таки нулевой аркан. Для кого-то это будет, к примеру, прежняя работа, но в новом формате или в новой должности. У кого-то бизнес, перестройка бизнеса. И, может быть, по нулевому аркану вот именно дела, у кого бизнес, потребуют пересмотреть ваши некоторые позиции. Правильно работать с информацией, мои дорогие, и правильно распоряжаться деньгами. И вот этот период, это точно 10 дней, это аркан у нас умеренность, и нам говорят о том, что будет очень важно подмечать то, что происходит вокруг вас. Может быть, поэтому королева жезлов, мы часто говорим, она прошла какой-то сложный опыт проб и ошибок. Вот она единственное, что как задачу перед собой ставит, себе не навредить. И поэтому все то, что она слышит, или те люди, которые приходят на ее порог, она беспристрастно это воспринимает. Казалось бы, правда, жезлы – это огонь. Но вот этот огонь она сохраняет для самой себя, в своей душе. И неважно, кто меня сейчас смотрит, мужчины или мои дорогие девочки, не будем рассматривать эту карту именно по полу. Потому что тут тот человек, который именно восприятие жизни, вот такое активное наблюдение, любознательность сохраняет в своей душе, в своем сердце, и просто он меняет тактику. Именно меняет тактику, чтобы себе не навредить. И, наверное, все вопросы, которые прежде бы он, ну, выполнил на импульсе, а здесь он, скорее всего, будет думать о том, чтобы именно мой какой-то план сработал. Лучше я что-то подкорректирую, лучше я что-то видоизменю. Тут правда, вот уже буквально вот-вот вы узнаете какую-то новость, которую нельзя пропустить или нужно, ведь по пажу Пентаклей это может быть что-то незначительное. Или это может выглядеть, которое вроде как вас не касается, а в этом будет подсказка. Потому что всегда еще аркан умеренности, не случайные случайности. И далее мы с вами видим туз жезлов. Я всегда говорю, делит нашу жизнь на период до и после. И ваша задача, посмотрите, это верховная жрица, это та, которая все знает. Будет то в ближайшие 10 дней, что не укладывается, возможно, в рамки нашего понимания. Но именно это нужно рассмотреть. Вы можете следом узнать еще какую-то новость, или вам может поступить какое-то предложение. Пусть это даже не предложение, а вы, к примеру, кто-то ищет работу, и вы найдете, ну, какую-то вакансию. Или когда это ваш какой-то новый план, мои дорогие, в голове родится. Вот тут знаки судьбы. Вот это все как знаки судьбы. У вас два старших аркана. Как умеренности, я сказала, не случайные случайности. Тут, как и люди, будут не случайны. Обстоятельства, те новости, которые вы слышите. И нельзя отмахнуться. Тут нужно постоянно что-то анализировать, мои дорогие. Анализировать для того, чтобы вот то, что приходит в виде человека, в виде новости, в виде предложения или просто как ваш внутренний инсайт, тут обязательно нужно переложить на свою жизнь, каким это образом может помочь вам или быть вам полезным. К чему это все идет, я хочу спросить. Король кубков. Для кого-то из вас будет, может быть, это родственник где-то, да, я такое допускаю, а для кого-то это близкий человек, у кого-то история любви и карта солнца. А ведь и правда. Смотрите как. У вас удивительным образом сложились карты. Если мы даже нашу первую позицию, которая состоит из 10 дней, правда, что скоро случится, что скоро произойдет, начинается как точка нового отсчета. Дальше у нас идет аркан умеренности. То есть, да, нам спешить не нужно, чтобы, как я часто говорю, по нулевому аркану не свалиться с этого обрыва. Ведь очень часто именно шут у нас на краю обрыва. А в этой колоде, обратите внимание, здесь, ну, такой тоже обрыв. И у нас тут собака.
Вообще это прообраз Анубиса. Мы знаем, что Анубис – это властелин царства мертвых. Но что нам говорит Анубис? Вот в этой колоде здесь собака, она такая крупная, и она как будто защищает. Она сидит перед обрывом. Она как будто перегородила куда-то путь. Что-то мы не должны сделать на импульсе, понимаете? И наш вот этот шут, он как будто, ну, взывает к небу, вызывает к внешним силам, к высшим силам, к Богу, может быть, даже так. Но вот он не смотрит под ноги. Но когда рядом вот такой прообраз, да, что говорит нам? Вот эта карта, что как будто властелин подземного мира, или будем говорить, все на мифологии ведь строится. Я просто пытаюсь проводить параллели, аналогии. Так вот, Анубис, он нам дает совет. Оставь прошлое в прошлом. Не пытайся действовать тем же методом, как прежде. Оставь сложные мысли, оставь переживания. Позволь мне хранить твое прошлое и будь за него спокоен. То, что тебе было дорого, я сохраню. Эти воспоминания тебя сейчас должны отпустить именно потому, что тебе нужно идти вперед. Ты несколько подсострял, но жизнь, она диктует тебе уже совершенно новые условия, новые перемены. Поэтому ты не можешь оступиться, поэтому ты не можешь действовать как прежде. Вот посмотрите, насколько судьбоносными у вас выпадают карты. И далее у нас умеренность. Для чего? Это та, которая все знает. Что-то не укладывается в грани логики, порядка, здравого смысла. Или той организации прежней нашей жизни, вот я говорила, привести даже жилье в порядок, да, выбросить, ну, то, что не нужно, то, что, ну, где-то нас отягощает, мы, может быть, и не замечаем, а тем не менее, это, ну, как ауру пространства нашу меняет. Вот чем мы быстрее как будто очистимся, тем нам будет легче идти вперед. Но ведь подсознание где-то нам дает правильные подсказки и интуиция, даже при том, при всем, что пока еще не уложилось в какую-то стройную структуру. Это может касаться, поскольку 4, вот в одном ряду, как в одной колонке, 4 старших аркана. И это если даже мы не можем переложить просто на последовательность или какую-то согласованность событий, то мы должны слушать собственную душу. Почему? На кону ваше солнце. Вполне вероятно для кого-то вот так исподволь, незаметно, в ближайшие 10 дней вы выбираете важное направление. Может быть, это будет касаться человека, у кого-то это будет касаться финансов или работы. И если мы посмотрим на первый ряд, здесь нам говорят, да, нулевой аркан, и правда, все как будто начинается либо с новости, либо пусть это даже новость, которая финансов, бизнеса, работы касается. Но это нужно именно с каким-то новым методом рассмотреть. Дальше, для чего нужна вот эта нам умеренность, холодная голова, мои дорогие. Я не буду останавливаться надолго на этом символе. У меня даже есть шортс, видео, да. Ну, кому интересно, или кто смотрит мои расклады давно, давным-давно, уже явно слышал историческом факте, который связан именно с королем Хлодвигом, династией мировингов, и как он уходил от готов. Поэтому я не повторяюсь, вы найдете, мои дорогие. А королева жезлов – это та, которая не должна торопиться, мы с вами говорили. Поэтому здесь ведь, понимаете, если где-то на импульсе действовать, мы, значит, тут же соскользнем в какой-то прежний шаблон. А нам вот самое главное не действовать как прежде. Потому что вот тут время надо и как и подумать, так и проанализировать. Принять какое-то единственное правильное решение. Может быть, оно как раз вас и приведет к какому-то внутреннему балансу. Я должна сказать, король кубков – это единственный персонаж в колоде, который умеет как раз, и рядом карта солнца. Это может быть даже, ну, как можете быть вы сами, ваша собственная энергия. Так вот, это единственный, который может правильно как бы соизмерять или правильно распределять свою энергию эмоциональную и материальную. Когда это способный любить человек и быть любимым, дарить любовь и получать. То есть он не очерствел, не очерствела его душа. Но он четко понимает, когда у меня конкретные вопросы,
Ну-ка, если я туда начну мешать непонятно что, если вопросы денег, вопросы бизнеса, вопросы работы, если как только начинаю пропускать через эмоции, все пойдет кувырком. Или будет какой-то замес непонятный. Поэтому мне нельзя усложнять собственную жизнь. Поэтому вам в ближайшее время для вашего Солнца будет необходимо вот сохранять вот это способность вот эту любить и быть любимым. Но и в какие-то вопросы, вот в ближайшие 10 дней или в каких-то темах, вот четко эти эмоции придется как будто оставить, ну, в стороне. Будьте к этому готовы. То есть свежая холодная голова, потому что придется в реальной жизни наводить порядок. Это будет иметь значение на последующие как минимум 6-8 месяцев, почти до конца года. Что прояснится? Рыцарь Пентаклей, Паж Пентаклей, далее у нас идет рыцарь Пентаклей. Это самый медленный рыцарь, который не торопится, тем не менее. И вполне вероятно, и рыцарь кубков, кстати. Поэтому ждите новостей. Дальше тоже будут какие-то новости, активные действия. Может быть, эти активные действия, но неспешные, не от торопливости. И у кого-то это будет связано с радостными событиями. Все-таки в вашу жизнь, что прояснится, будут какие-то радости, мои дорогие. Может быть, это будет касаться дома, вашей семьи, ваших близких или истории любви. Здесь с учетом двух карт, два рыцаря, да, один более такой, ну, где-то возвышенный, а второй более материальный. Я только что говорила, да, об этой карте король кубков. Ну, видимо, ситуация такова, что действительно вот эти энергии для вашего Солнца совершенно необходимы. По аркану Луна со знаком плюс, это, знаете, идет как наш тыл, давайте так скажем. Это, конечно, и место нашей безопасности, это и наш дом, но одновременно карта нам проясняет, что вокруг тебя будет происходить что-то, что действительно будет тебе казаться как какими-то сумерками. Вот мы спросили, прояснится, но тут пока не проясняется. Посмотрим остальные карты. То есть еще какой-то период, за 10 днями, быстро все не прояснится. Ваша задача, мои дорогие, сохранить себя. Когда выпадает аркан Луна, и, кстати, в сочетании с арканом Шут. Увы, но я должна об этом сказать. Может быть, это совпадение. Но в моей жизни я уже достаточно лет дружу с Таро. Но не всю свою жизнь, это точно. Но вот именно когда символику рассматриваю, вот это особенное время, будьте внимательны. Как будто, понимаете, мы можем куда-то поторопиться. Мы можем быть даже в чем-то вдохновлены. И как будто мы можем оступиться. Это может быть буквально, когда мы, ну, не увидели, прежде чем как вступить буквально куда-то ногой, мы не рассмотрели, что же это за пространство. Увы, понимаете, поэтому и карты вот эти две, они призывают вот именно понимать, куда я вступаю. Вступать осторожно, но уверенно. Быть внимательным к тому, что происходит вокруг вас. Здесь себя беречь в первую очередь. И если вы оказываетесь, когда вокруг вас толпа, вам в другую сторону. Если вы оказываетесь, пусть это как коллектив, где какие-то конфликты или какие-то, знаете, одна часть думает так, другая эдак, спорят. Или, знаете, вот есть же такая поговорка, двое спорят, дерутся, виноват третий. Вот нельзя быть этим третьим, понимаете? Тут есть какой-то элемент, может быть, поэтому две карты кричат старших арканов после нулевого. А здесь у нас выходит все-таки аркан Луна, что твоя задача сейчас именно вот так вот, внимательно, осознанно, мои дорогие, рядом императрица. Вам задача сейчас себя сохранить. Потому что уже проясняется, может быть, шаг за шагом, как у кого-то ситуация по личной жизни, а у кого-то это где-то, если мы сказали, за 10 днями, ну, может быть, это переведем, ну, 2-3 недели, может быть, и месяц. Вот так вот постепенно будут прояснены многие позиции, как и по части личной жизни, так и по части вашей работы, откуда к вам приходят деньги. И ведь это действие. Вам придется предпринимать какие-то действия, но совсем не так, как вы это предполагали. Действовать придется все равно.
король жезлов и карта колесницы. Вам придется продумывать взаимодействие с каким-то человеком. Вы столкнетесь с тем человеком, который вам будет говорить, вот именно делай так. Или вам предложит что-то. Или вам, мои дорогие, будьте к этому готовы, могут предложить какие-то условия. Может быть, и обстановка, которая тоже складывает какие-то условия. И вот что примечательно, в сигнификации уже аркан колесница выпадал. Да, иногда проходят руководители, или мы говорим король жезлов, харизматичный лидер. Но действовать-то придется самому. Вам, к примеру, может поступить, что прояснится, или что происходит дальше. Здесь может проясниться, например, какой-то такой момент, когда вы даже от чего-то отказались. Потому что прежде вот эта конфигурация данного вопроса или темы, она была со знаком минус. Здесь как будто вам могут предложить что-то подобное, и вы не хотите в этом участвовать. Но одновременно для кого-то из вас может сложиться такая условность, что вариантов других нет. И вы и так подумаете, так подумаете, потом придете к выводу, что, ну, если я откажусь, я как потеряю вот эту возможность. Поэтому мне нужно какую-то свою траекторию, а при этом, кстати, мы надеемся сами на себя. Потому что нам, как знаете, могут именно предложить, а действовать придется самим. Может быть, поэтому две карты и говорят, что с одной стороны ты будешь чем-то вдохновлен, но тебе это на какие-то разумные рельсы. Тебе нужно это переложить на какой-то тезис-план. Причем такого короткого действия, и при этом быть готовым корректировать. На кону императрица, на кону ваше благополучие. А дальше посмотрите, у нас получается, вас радовать что-то будет. Будьте внимательны, иногда на высоте даже каких-то добрых эмоций мы становимся менее внимательны, как минимум. А про внимание мы уже с вами говорили пока по арканам Луна и Шут. А тут перемены. То есть, понимаете, с одной стороны, есть добрые новости, но именно в этот же момент от нас требуется холодная голова. Очень сложно вот это соединить, но, видимо, придется быть магами, волшебниками, потому что следом перемены. Вы знаете, это может быть неожиданная поездка, это может быть неожиданное стечение обстоятельств. Будьте к этому готовы. Может быть, и вам придется действовать так, как вы не действовали прежде. Вы можете что-то такое узнать, которое вас где-то заставит куда-то переместиться. Пересмотреть свою работу, пересмотреть свое участие. Шикарная карта. Десятка пентаклей. Карта денег, благополучия. Карта здравого смысла. Карта реальной жизни. Карта возможности, в принципе, для себя выстроить новую финансовую траекторию. Возможность вообще изменить финансовую ситуацию. Но это, пожалуй, для тех, у кого сейчас с финансами сложно. Но это очень здраво нужно будет переложить на реальные события. Здесь у каждого свои. То есть, что я могу сделать? Наверное, не столько даже должен, а именно какие ресурсы в ваших руках. А для кого-то из вас это может быть даже переезд всей семьей, или соединение семьи, или какая-то очень важная встреча. Для тех, у кого бизнес работает, это может быть тоже важные договоренности, важное партнерство, которое вас ведет к переменам. Есть вот через правду, через весь наш расклад что-то, что за гранью, о чем вы не предполагаете. И это что-то. Тут у каждого свои какие-то будут новости, и потому что судьба у каждого своя, общий все-таки расклад. Но действовать придется совершенно по-другому. Ладно, давайте посмотрим, а что же будет дальше, что за этим следует. Может быть, скоро изменится. Вот смотрите, да, карта такая темнота, а вот вторая карта у нас как раз туз и девятка жезлов. Ну, давайте рассмотрим вот эти две. Карта искаженного восприятия. Туз мечей, я всегда говорю, лабиринт, путаница, паутина. Все это заканчивается. Вот это искаженный или период искаженного восприятия, он еще будет о себе напоминать, но это как последний штрих перед завершением. У вас что-то будет завершаться. Какие-то перемены, мои дорогие. Вот предыдущий, может быть, период вас будет по некоторым позициям возвращать назад,
Но вот в этой колоде, обратите внимание, девятка жезлов. Вы часто слышите, что мы подводим итоги и в чем-то ставим точки. В герметической колоде Таро девятка жезлов, тем не менее, называется карта великой силы, великой мощи. Это когда за какой-то период, а у нас там были первые карты, вы помните, когда они нам буквально советовали отдохнуть, где-то над собой не проявлять насилие, себя вот именно не заставлять. Может быть, этот период, вот мы теперь уже, что будет дальше? Мы видим, что вам как набрать силы. И вот наступает тот период, когда вот этот человек, нам как будто карта дает понять, был вот этот забор из 9 жезлов, и теперь человек как раздвигает эти жезлы, тем самым освобождая себе путь. Он говорит себе «пора» и делает шаг вперед. Поэтому, скорее всего, будьте готовы корректировать ваши планы. Но что скоро изменится? Тут действительно вы сами меняетесь. И в чем-то вы участвовать точно не будете. У вас вот как этот туз мечей, вот этот лабиринт, он где-то закончится именно потому, что вы сами чему-то скажете «нет». Потому что для кого-то этот метод что-то не работает. Или в каком-то контексте не идут отношения, но это то, что будет продолжено, и мне придется это пересмотреть. Вот здесь вам нужно перестроить в новую реальность. То, что для вас приносит доход, то, что для вас будет прогрессом, но это все равно приходится видоизменить. Шикарно. Вот, дважды, трижды, мои дорогие. Ну, я смело могу сказать, как изменится ваша жизнь. Наверное, вот давайте с последней карты. Это карта силы. Это карта, посмотрите, у нас лев в цветах, да? Часто ведь лев – это как прообраз нашего эго. Мы понимаем, что нет, тут одно эго, оно нам только помогает в том случае, когда мы мечту свою хотим осуществить. Но внешнее проявление – это всегда дипломатия. Ведь энергетика, как у мага. Очень красивая карта. И такая леди нам показана красивая. Она очень целеустремленная. Прямо взгляд ее именно настроен на то, чтобы определенно чего-то достичь. Но она как раз готова корректировать методы. Она готова договариваться. А у нас рядом карта императрицы. Поэтому, если даже мы вернемся назад, с чего мы начинали, у кого личная жизнь, мои дорогие, и может быть конфликт между мужчиной и женщиной, может быть это союз двух людей, который должен трансформироваться, видоизмениться, но он явно будет продолжен, но в каких-то новых энергиях. И кто-то скажет, да нет, я уже там все забыла. Ну, может быть, и забыла, а, к примеру, или забыл. А вот соединяет. Если вас не соединяет, да, ну, у вас могут проиграться именно по вопросам дел, работы, встреч, контактов, какая-то другая плоскость, да, но не личная жизнь, другая сфера. Но для кого все же актуально еще и взаимоотношения, то договариваться придется. И тут, знаете, тут не пытаются двое завоевать пальму первенства. Тут нет как такового ни спора, тут нет какой-то конфронтации. Или, знаете, когда ну, нет вот этих энергий, когда хочется что-то доказать. Тут жизнь поправляет, может быть, двух людей, происходят такие события через обстоятельства, через как внешние силы, когда оба понимают, ну нет, тут вопрос не в этом, как мы там будем друг друга, докажем мы кому-то что-то, да, один другому, или сколько мы там эмоций проявим, и если все-таки этот горизонт или будущее существует для нас двоих, значит, пусть даже это какой-то период, нам ведь не говорят, может быть, короткий, но значит, нам пройти его совершенно необходимо, и для пользы дела видеть общие горизонты. Вот это, мои дорогие, точно. А у кого-то могли остаться, даже если вы расстались, нерешенные вопросы. У нас такой период, что нам как минимум, вот как я говорила по тем позициям в самом начале, в 2026 году, ну, а кто смотрит позже, значит, тоже какие-то нерешенные вопросы по части детей, финансов, может быть, недвижимости, каких-то документов. Ну, отношения, может быть, как таковые, да, закончились, но
Они такие еще по факту, а может быть де юре, ну, пусть это уже не о любви, но значит другая концепция, она тоже должна быть, ну, как в ней должен быть наведен порядок. Для вас, вот смотрящих, посмотрите, у вас выпадает также карта победы, шестерка пентаклей, помощи высших сил, возможности, дипломатии, каких-то приятных событий, причем таких теплодушевных, которые вносят не только в вашу жизнь ясность, может быть, на 100% мы тут вряд ли что-то проясним, но вы научитесь в этом сложном мире проплавать. Вы обретаете, как, знаете, покой в собственной душе. И если это карта победы, финансового успеха, то вот это четверка жезлов, праздника после победы. Решение вопросов по части жилья, может быть, связанное с переездом. Но если мы вначале с вами рассказывали, да, и говорили, вам как нужно фундамент или тылы, мои дорогие, свои прочно иметь, то как изменится ваша жизнь? Вы сумеете это сделать. Как его увеличить, вот эту силу, точно так же изменить финансовую ситуацию. И может быть для кого-то это включая и решение личных вопросов, потому что часто по четверке жезлов это именно наш дом, место нашей безопасности, но точно так же надежные люди. Перекладывайте на себя, мои дорогие, а я благодарю вас за то, что вы смотрите мое видео, за ваши душевно-волшебные комментарии, неравнодушие к нашему каналу. Это наш канал, это он не мой, с моей стороны только видео, а вы именно создаете вот эту добрую ауру, которая царит на нашем канале. Поверьте, я умею ценить, потому что два других моих канала, ну, разную историю проходили, поэтому я очень ценю своих зрителей и, безусловно, подписчиков. Оставайтесь со мной, мои дорогие, подписывайтесь на мой канал, читайте мои публикации на моем сайте, подписывайтесь на телеграм-канал, и все ссылки я оставлю в описании под видео. А я вас люблю, и вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.